я продолю. Хватит лжи и хватит боли. Бабы кула, а Че есть, да, мама. А в, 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 в магазине восемнадцать. 18. Ну, стоит. А? Да почти требовало 40. Ну да. Ну, для какого? Тысячи Сего... экономии. А, три тысячи сегодня тоже гроши. А. А куда они идут, Дима? Сейчас скажу. Село лишь киути, не знаю, пошукаем все на карте, а, да? Слово лишь киути, да, не знаю, с то ну, она На карте если хочу хоть. Привет, Аленочка. Что есть такие мягкие? Сенка. Пять требует тут. Да. Ты видишь, да? Я в Сейчас выгляжу. Надеюсь, мой чат не изучит. Я вам сливный чат не буду. Нет, нет Я не буду. Вообще... Я Ахиллес, Сын Пелеля. И мол. Мария, привет. Ну, я в принципе все буду. Помаленьку. Василий, я, Ахилес, сын Пелея. Драматургии не хватает, да? Не знаю, думаю до 6 точно буду сидеть. Далее будем на вопросы отвечать в комментариях. Через пару минут. Ольха. Казахстан. Когда ты пишешь другу? Что сам? Ты елки семка выпал. что, давайте подключаем на какие-то комментарии. Напишем, смачного. <coughs> Напишем, дякую. Спасибо, Назар. Ты я не знаю. Я не могу... ...планировать так далеко. Как жизнь складывается? По сути, особо планов на вечер нема. Наверное, буду на трансляциях сидеть. Вполне возможно, что очень долго. Ясно, Мария. Неудивительно, когда узнаешь, что тебе гуманитарку продали. Вы Знак. А ялка. Ну, это вопроса. Я я начав не паня, що ти мав видео. Пише. А де ви продаєте? Біля влок зального А, Т, Б. Це розпаковка! Надеюсь, чат на Привет, Байрактар, по обычному. Все, я всегда. Обычный день, честно говоря. Ну, я как обычный. Неделя. и чуть. Кино подвилось. Если я не ошибаюсь, вроде давилось. Живіт не крутила, ні. Привіт, Артем. Люди пишуть то про гараж, то про сигналку, народ. В селі навіть в туалет сходити ніколи. І майже вся робота. в пустопаш, як не видимо, а сигналка, центральний замок, деньги. А КБ все одно капот на жигулі зранку відкрити треба. Бенз підкачати, взагалі візуальний огляд, стоки ми, як не... Як відстань, то не в місті 2 км або 5 до роботи. Всім добра та терпіння. Один до одного. Сердечки шлем, чоловіку. Артем, привіт. Ти як розмовляєш, що люди не розуміють, що ти кажеш? Звідки ви... взял и видео работы с экспандером я его сниму. Справим. кермом была гуль солдат Привет, Сережа. Нуська здесь гуляет. Здесь на улице. Я не вижу Серёжа, ваша... Бог ты мой. А Сигнал котов в селе бабки на лауте. Так и е. Ко кубасу коты коты в батько. Что такое кубаса? Не знаю. Мы точно, если я да, не знаю, что это, то мы точно такого не делали. Так, ну вы меня удивляете, живя в селе, не имеете огурцов соленых, покупая оливки и лосось, не сильно вы эти найдите. На такие деньги можно было купить мясо, свинину и курица, и хватило бы еды не на один день, и дешевле было бы. А мама не пробовала квасить огурцы и капусту сама, или вы в деньгах совсем не нуждаетесь, очень богатые, на такую ерунду выбрасываете такие деньги, в городе получая минимальную зарплату, люди так не закупаются. Отвечу, да. Много не буду разъяснять, роз... роз... скажу, да. Не, я колбасу не купчу. Я таким не занимаюсь. Люди, перезапущу трансляцию. Приходите зараз в Погнали.